Можете открыть номер 4. 제목을 한번 같이 읽어볼까요? 그리스도인 그들은 대체 누구기에? Прочитаем тему 4 урока. Христиане, да кто они? 다시 한번 다 같이 시작. Давайте еще раз вместе. 3-4. Христиане, да кто они? 당시에 그리스도인들에 대한 오해, 그리고 그 오해를 설명하려는 사람들이 등장하는데 그 사람들을 변증가라고 하거든요. Стали появляться люди, которые пытались пояснить, кто такие христиане, пытались их защищать. Мы их называем христианскими апологетами. 그 처음에 들어가는 우리 그 문장이 다 번역이 돼 있다고 그랬는데 다 같이 한번 읽어보면 좋겠어요. Под самим названием урока у нас есть абзац, давайте мы его прочитаем. 시작. В прошлый раз мы рассмотрели социальную атмосферу, которая не понимала, ненавидела христиан в Римской империи. Чаще всего такое отношение было из-за незнания христианства. Немало языческих писателей, историков и философов, считавшихся в то время образованными людьми, некритически принимали вольные обвинения в адрес христиан и воспроизводили их в своих сочинениях и лекциях. На фоне этого один за другим появлялись люди, которые защищали христианскую веру и пытались доказать, что это настоящая истина, и мы называем их христианскими апологетами. В этой статье я хотела бы кратко рассмотреть ложное восприятие христиан обществом того времени и примеры апологетики. 자, 그 당시 사람들이 뭐라고 그리스도인들을 공격했는가? 첫 번째는 그리스도인은 무식하고 가난뱅이들이다. У вас там дальше есть атака 1. В чем обвиняли христиан того времени? Христиане невежественны и бедны. 그러니까 많은 사람들이 그리스도인들을 향해서 무식하다고 하고 또 가난한 사람들이라고 싫어했다는 거예요. Многие в то время не любили христиан, потому что они были невежественными, необразованными, к тому же бедными. 그런 사람 중에 이제 프론토라는 사람의 글이 있는데요. 이거를 한번 좀 읽어봤으면 좋겠어요. И там есть слова фронта. Хотелось бы, чтобы мы их прочитали. 그들은 가난한 하층민들이고 무식한 자들 또 부녀자들을 긁어 모았다. Они собирали бедных людей, заботились о них. 그러니까 그 그리스도인들은 어리석고 모든 그 유혹에 잘 빠지는 사람들이다. Что еще дальше говорится? Христиане глупые люди, поэтому они легко водятся или ведутся на все. 그들은 박해도 신경 쓰지 않는 무식한 자들이다. Это настолько глупые люди, что даже не обращают внимания на гонения. 현세에서의 죽음은 무서워하면서 겁내지 않으면서 죽음 뒤에 죽음은 무서워서 떠는 사람들이다. Это люди, которые не боятся смерти в настоящее время, но боятся смерти, которая будет после смерти. 그들은 부활할 수 있다는 헛된 희망을 갖는 사람들이다. Люди, которые вынашивают ложную надежду на то, что они воскреснут. 그들 대부분은 굶주리고 있다. Большая часть христиан голодает. 가난하다는 얘기죠. То есть они бедные. 그 굶주린 배를 안고 많은 노동을 하며 살아간다. При том, что они голодают, они занимаются очень сильным физическим трудом. 그런데 그들의 신은 그것을 허락한다. Но их Бог позволяет все это. 그러니까 그 신은 자신의 백성을 도울 수 없거나 Видимо, этот Бог не способен позаботиться о своем народе, 도울 생각이 없다. или он просто не считает нужным помогать своему народу. 그 신은 약해 빠졌거나 불공평한 신이다. Или же этот Бог просто такой настолько слабый, что не помогает, или он просто несправедливый Бог. 세상 사람들이 그 당시 세상 사람들이 그리스도인들을 바라보는 시각인데 여러분들 요즘 이렇게 교회를 공격하고 그리스도인들을 무시하는 사람들의 생각과 비슷하지 않나요? Христиане того времени вот находились под таким прицелом. Я думаю, что сегодня христиане находятся наверное, под таким же углом зрения у людей этого мира. 실패자들 또 어리석은 자들 그 사람들 교회 다니는 거
그런 사람들이 교회에 있다고 생각해서 교회에 가지 않는 사람들이 점점 많아지고 있어요. Все больше становится людей, которые думают, что в церкви собираются только неудачники, только глупцы, поэтому я в церковь не пойду. 우리는 이런 공격에 뭐라고 대답을 할 수 있을지 그 당시에 이제 이 그리스도인들을 변호하는 사람들의 말을 한번 들어봤으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы послушали апологетов, то есть защитников христианства того времени, что отвечать на такие обвинения и нападки в адрес христиан. 미누키우스 펠릭스라는 사람이 그리스도인들을 위해 이렇게 이 사람은 그리스도인이 아닌데 변호하는 거예요. Феликс Минуций, он сам не является христианином, но он защищает их такими словами. 가난은 수치스러운 것이 아니라 오히려 명예로운 것이다. Он заявляет открыто: бедность – это не стыд, это почетно быть бедным. 조금도 궁핍함을 느끼지 못하고 또 다른 이의 것을 욕심내지도 않는 사람이 왜 가난한 사람인가? Те люди, которые не ощущают чувства голода, и те, которые не жадны до добра других людей, почему их считают бедными? 오히려 많은 것을 가지고도 더 가지려고 애쓰는 사람이 정말 가난한 사람들이다. Знаете, кто такие настоящие бедняки? Те, которые так много имеют и хотят еще больше иметь. 만약 우리가 무언가 더 필요하다고 생각했다면 우리는 하나님께 구했을 것이다. Если бы мы считали, что нам нужно что-то еще, мы бы попросили у Бога. 모든 것이 하나님 것이니까 그분은 분명히 우리에게 주셨을 것이다. Почему? Потому что все Богу принадлежит, и поэтому Он бы вполне мог нам это дать. 우리는 수치스럽게 부를 얻으려고 사느니 차라리 그런 삶을 경멸할 것이다. Чем жить такой жизнью ради роскоши в стыде, лучше мы от такой жизни откажемся. 가난을 수치스럽게 생각하지 않는 아주 당당한 태도 이런 것을 우리가 배워야 된다고 생각합니다. Я думаю, нужно учиться такой смелой позиции, жизненной позиции, чтобы считать, что бедность это не стыдно, это почетно. 살아보면서 제가 느끼는 것은 그 사람이 정말로 좋은 사람이라는 것은 그 사람이 가진 어떤 정의가 모든 개념에 대한 정의가 있는 사람이더라고요. Ну, я так понял за свою жизнь, что истинно хороший человек тот, который имеет какую-то, наверное, правду в отношении вот всех вещей. 그러니까 이제 정의라는 게 이제 개념이라는 것인데 Правда, или лучше скажем, определение вещей он знает. 지금 초대 교회에서 성도는 가난이라는 것에 딱 정의가 있었어요. Вот на данный момент о христианах Первой Церкви было вот такое определение: христиане – бедные люди. 가난은 무언가 필요를 느끼는 것, 더 가지려고 하는 것, 이게 가난이지 무언가 조금 없어서 불편한 것이 가난이 아니라는 거죠. То есть бедность – это когда чего-то не хватает, хочется что-то еще иметь, но на самом деле бедность – это не стыдно. 두 번째, 그때 당시 그리스도인들을 공격했던 사람들의 주장은 뭐냐면 그리스도인은 무식한 사람들이다. И там у вас атака 2 – христиане неграмотные. 자, 켈수스라는 당시에 굉장히 인기 있던 철학자였는데 기독교인들을 굉장히 아주 매섭게 비판을 합니다. Известный философ того времени Цельс, который очень активно критиковал, нападал на христиан. 그가 뭐라고 했는지 읽어보겠습니다. Я прочитаю то, что сказал он. 그리스도교인들의 가르침은 야만적이다. Учение христиан варварское. 그들의 윤리는 저속하다. Их этика дешевка. 다른 철학자들과 비교할 때 감동을 주거나 새로운 것이 아니다. Их этика, их истина в сравнении с другими философами не может ни вдохновить, ни дать что-то новое. 어떤 가르침을 받을 때 우리는 반드시 이성을 따라 판단해야 한다. Когда мы принимаем какое учение, мы должны обязательно следовать ему, рассуждая разумом. 그렇지 않으면 분명히 속아 넘어간다. А иначе мы будем просто обмануты. 신비 종교 우상 숭배가 바로 그런 예이다. И для этого хороший пример – мистицизм или идолопоклонство. 어떤 종교들은 사람들의 그 무지를 이용하는데 그리스도인이 바로 그런 사람들이다. Есть религии, которые просто пользуются невежеством людей, и вот это христиане. 그들은 묻지 말고 믿어라. Христиане учат: ничего не спрашивай, просто верь. 너의 믿음이 너를 복되게 할 것이다라고 가르친다. Они учат так: твоя вера тебя сделает благословенным. 진리를 알려고 질문하는 자들에게는 А тем, кто спрашивает, что такое истина,
더 이상 알려고 들지 말라고 가르친다. Они говорят, не нужно слушать для того, чтобы что-то еще больше узнать. 그러니까 이 켈수스라는 사람이 하는 얘기는 그리스도인들은 그냥 맹목적으로 받아들이고 맹목적으로 믿는 자들이라고 공격을 하는 거죠. Проще говоря, Цельс обвиняет христиан, говоря, что это люди, которые просто говорят, надо верить на веру, как говорят, слепая вера должна быть. 그러니까 묻지도 않고 따지지도 않고 무조건 받아들인다는 거예요. 왜냐하면은 복을 받는다니까. Не нужно ничего спрашивать, там разбираться, просто поверь, просто прими, и ты получишь благословение. 그런데 그것은 그 그리스도인들을 모르는 사람들이 가질 수 있는 생각이에요. Но так могут думать и люди, которые не знают христиан. 사람을 움직이는 것은 사람은 절대 이해가 되지 않고 납득이 되지 않으면 움직이지 않습니다. Если человек абсолютно не понимает, если он в этом не убежден, он с места не сдвинется. 그것이 설사 다른 사람이 보기에는 이해가 되지 않아도 그 사람 자체에서 이해되지 않는 것 때문에 그 사람이 바뀌지 않아요. Из-за того, что это непонятно этому человеку или мне, это ничего не меняет. 자, 이런 켈수스의 공격에 대해서 당시에 아리스티데스라는 사람이 이렇게 얘기합니다. 그리스도인이야말로 진리를 아는 사람들이다. И вот на такое обвинение Цельса Аристид открывает такую защитительную речь, которая называется «Христиане открыли истину». 그 사람의 주장을 들어보겠습니다. Давайте мы послушаем его утверждение. 그리스도인들은 진리를 발견한 사람들이다. Христиане – это люди, которые открыли истину. 그들은 서로 사랑한다. Они друг друга любят. 그들은 과부를 경시하지 않는다. Они не игнорируют вдов. 학대하는 자들에게서 고아를 구해낸다. Они спасают сирот у людей, которые жестоко с детьми обращаются. 자기 것을 아무것도 갖지 않은 사람에게 아낌없이 나누어 준다. Они делятся без сожаления всем, что у них есть, с теми людьми, которые ничего не имеют. 여행 중인 사람을 만나면 자기 집으로 초대해서 형제에게 대하듯 정말 기쁨으로 대접한다. Когда они встречают путешественника, они приглашают его к себе домой и с радостью служат ему, относятся к нему как к родному брату. 가난한 사람이 죽으면 정말 아낌없이 장례를 치러준다. Когда умирает бедный человек, тогда они проводят похороны. 어떤 사람이 박해받아서 감옥에 갇혔다면 Если человек какой-то находится из-за гонений в тюрьме, 모든 그리스도인들은 그를 위해 돌봐준다. тогда все христиане о нем заботятся. 만약 가난한 사람이 어려움에 처했다면 그를 위해 또 내어줄 것이 없다면 많은 사람들이 그 가난한 사람을 위해 2, 3일씩 밥을 먹지 않고 금식하면서 그렇게 마련하는 것으로 아낌없이 도와준다. Ой, да. У христиан у самих ничего нет. Но если есть человек, который голодает, у которого ничего нет, а христиане ничего не могут дать, христиане постятся 2-3 дня. И вот то, что они накопили, вот эти продукты, деньги, они отдают этим людям, то есть отдают последние. 자기 먹을 걸 안 먹으면서까지 다른 사람을 도와준다는 거죠. Христиане, то есть, могут сами не доедать, голодать, но отдадут другому человеку. 그러면서도 이 사람들은 자기가 그렇게 한 것을 다른 사람에게 떠벌리지 않는다. Но даже при этом они никогда не подадут виду, что это сделали они. 오히려 누구도 그런 사실을 모르게 마치 보석을 발견한 것처럼 감추면서 좋은 일을 한다. Наоборот, они делают добрые дела настолько тайно, как будто они нашли сокровище, хотят его скрыть, то есть хотят, чтобы об этом вообще никто не знал. 이런 사람들이 진리를 발견한 사람이라는 거예요. Вот это люди, которые нашли настоящую истину. 가난하고 무식한 사람들이 아니라 정말 진리를 알기 때문에 이런 일을 할 수 있다는 거예요. Христиане – это не те люди, которые говорят, что они невежественные и бедные, а те, которые познали настоящую истину. Они поэтому способны так поступать. 당시 초대교회 성도들이 어떻게 살았는지 보여주는 글이에요. И вот есть слова, которые просто показывают, как жили вообще христиане первой церкви. 많은 사람들이 그런 초대교회 성도들의 삶을 보고 자신도 기꺼이 그 박해 가운데서도 그리스도인이 되기를 주저하지 않았어요. Это было то время, когда были гонения на христиан, но даже видя это, люди понимали, что это настоящие христиане. 어떤
작자의 이름이 알려지지 않은 당시의 글이 있는데요. 그 글의 제목은 디오그네투스에게 보내는 편지라는 것이에요. Есть вот слова неизвестного автора. Вот это высказывание называется «Из письма к Диогнету». 그러니까 디오그네투스에게 그리스도인에 대해서 설명하는 어떤 그 이름 모를 사람이 그리스도인에 대해서 설명하는 글인데요. Один человек написал Диогнету о том, кто такие христиане. 편지인데 제가 잘 아는 어떤 한 교수님이 계신데 이 글을 보고 그리스도인이 되기로 결심을 하셨대요. Я знаю одного профессора, который прочитал вот это письмо Диогнету. Прочитав его, он решил стать христианином. 그리고 실제로 교회에 다니기 시작해서 이제 이분이 캐나다까지 공부를 하고 유학을 하고 돌아오셔서 학교에서 강의를 하고 계시는 분이에요. Это вот реальное лицо. Он учился в Канаде, вернулся, он сейчас преподает студентам. 분명히 이것도 카자흐스탄 러시아어나 이런 말로 돼 있을 텐데 어쨌든 제가 한글로 한번 읽어보겠습니다. Оно у нас там запечатано, вот там можете вместе с нами читать. 그리스도인들은 헬라의 도시든 야만인의 도시든 자기가 있는 곳의 풍습을 따르며 살고 있습니다. Христиане живут по обычаям того места, где они живут, будь то в греческом городе или в варварском городе, ну, как предначертано им судьбой. 그러면서도 그들은 서로의 안녕과 행복을 위해 사랑하며 살아갑니다. Несмотря на это, они живут в любви для благополучия и счастья друг друга. 그들은 자기 나라에서 살고 있지만 마치 손님처럼 살고 있습니다. Они живут в своей стране, но живут как гости или чужеземцы. 그러니까 다른 시민처럼 모든 것에 권리가 있지만 실제로 이방인처럼 아무런 혜택도 누리지 못한 채 살아가고 있습니다. Как и другие граждане, имеют право на все, но как чужие живут без всяких льгот. 다른 사람들처럼 결혼도 하고 자식도 갖습니다. Как и все остальные люди, они женятся и рожают детей. 그러나 아기가 태어난 후에 그들을 버리는 일은 없습니다. Но они не выбрасывают своих новорожденных детей. 그러니까 로마 사람들은 아기를 낳고 버리는 일이 얼마나 많았다는 것을 알 수가 있죠. Из этого мы понимаем, как часто римляне выбрасывали просто своих новорожденных детей. 공동으로 식사를 하지만 로마 사람들처럼 침실을 나누어 쓰지는 않습니다. Они делят еду, но не делят спальни, как это делают римляне. 이거는 뭐예요? 로마 사람들은 그 부부간에 서로 교환해서 이렇게 잠자리를 한다는 것을 알 수가 있어요. Из этого мы понимаем, как я сказал до этого, что римляне занимались обменом супругов и жили с этими людьми потом. 이 땅에 살지만 그들의 시민권은 하늘에 있는 사람들입니다. Они живут на земле, но их гражданство на небесах. 법을 준수하며 살아갑니다. Они живут, соблюдая закон. 그런데 법이 요구하는 그 이상을 살아갑니다. Но живут сверх того, что требует закон. 모든 이들을 사랑하나 모든 이들로부터 핍박을 당하고 있습니다. Они любят всех, но всеми гонимы. 사람들은 그들을 잘 알지도 못하면서 비난합니다. Люди критикуют, даже не зная этих людей. 그들은 가난하지만 많은 사람을 부유케 하고 있습니다. Они бедны, но многих они сделали богатыми. 그들은 궁핍할지라도 풍요를 누리며 살 줄 압니다. И хотя они сами в нужде, они умеют наслаждаться изобилием. 사람들에게 모욕받을 때 하나님이 그들을 대신해서 일어서십니다. Бог заступается за них, когда люди их оскорбляют. 사람들이 경멸해도 그들은 그 사람들을 축복해 줍니다. Когда люди презирают этих христиан, Бог благословляет христиан. 그들은 선을 행하는데 악인처럼 처벌받고 있습니다. Эти люди делают добро, но их наказывают как нечестивцев. 사형 선고를 받더라도 기뻐합니다. Они радуются даже тогда, когда им выносят смертный приговор. 왜냐하면 그들은 부활을 믿기 때문입니다. Потому что они верят в воскресение. 유대인들은 그들을 이방인처럼 공격합니다. Иудеи нападают на них, как на язычников, 헬라인들은 그들을 사냥감처럼 죽이려고 달려듭니다. а греки бросаются убивать их, как дичь. 하지만 그리스도인들을 증오하는 누구도 그 자신들의 행위를 정당화할 만한 이유를 말하지 못합니다. Но никто, кто ненавидит христиан, не может назвать причины, способные оправдать их действия.
당시 그 이름이 알려지지 않은 어떤 저자가 그리스도인들이 당하고 있는 그 현실을 아주 객관적으로 설명을 해주는 글이었어요. Неизвестный автор очень объективно описал историю христианской жизни того времени. 정말 그리스도인들의 삶이 많은 사람들을 감동을 주었고 그런 사람들이 교회로 나가게 됩니다. И такая жизнь христиан вдохновила многих людей, и поэтому многие стали приходить в церковь. 우리들은 믿음이 중요하다고 하는데 그런데 사실은 그 믿음을 많은 사람들에게 전할 수 있는 강력한 무기는 그 사람의 삶인 것 같아요. Мы говорим, что важна вера, но я думаю, что мощное оружие для передачи или для показа такой веры – это наша повседневная жизнь. 나라가 발전하면 발전할수록 굉장히 중요한 문제가 바로 지금 말한 것에 있어요. И чем больше развивается страна, тем больше упор на проблеме, о которой здесь сказано. 카자흐스탄도 발전을 할 거예요 앞으로. Казахстан тоже будет дальше развиваться. 그런데 발전하면 발전할수록 어떤 것이 문제가 될 것이냐면 Но чем больше развивается Казахстан, что будет большей проблемой? 믿음과 삶이 달라진다는 거예요. Что будет вера одна, а жизнь это будет другое что-то. 믿음은 갔는데 마치 믿음이 없는 사람처럼 살아가는 거죠. То есть человек верит, но живет так, словно не верит. 그게 교회를 병들게 하고 교회에서 많은 사람들이 사라지게 만드는 굉장히 무서운 병이 됩니다. Это будет страшное заболевание, которое просто распространится как болезнь, и многие поэтому оставят церковь. 지금은 그나마 카자흐스탄은 그런 삶과는 조금 거리가 있을 수 있어요. Сейчас, возможно, в Казахстане нет такой проблемы, но он далек от такой проблемы. 근데 반드시 그런 때가 옵니다. Но это время обязательно наступит. 교회가 성도들이 교회를 다니는 성도들의 삶이 빛이 되지 못하면 이제 그 주변은 다 어두워지게 됩니다. Если жизнь христиан, которые ходят в церковь, не может стать светом, вокруг них будет только мрак тогда. 우리 여러분들 여기 있는 사역자들도 많은 것을 말로 가르치는 사람들이에요. Служители вы все, мы люди, которые много учим чем? Словами. 그런데 말로 가르치는 것보다 오히려 더 많은 것을 가르칠 수 있는 방법이 있는데 Но есть способ, который более эффективен, чем вот эти словесные учения. 여러분들의 삶이에요. Это ваша повседневная жизнь. 한국에 그런 말이 있습니다. Есть такое высказывание в Корее. 아들은 아버지의 등에서 아버지를 배운다. Что сын учится жизни отца на спине у отца. 아버지가 막 말로 가르친 것보다 오히려 아버지의 등 뒤 모습을 보면서 배운다는 거예요. То есть сын учится не на том, что говорит ему отец словесно, но на том, чему он учится, смотря на его жизнь. 말로 가르친 것보다 아버지가 어떤 삶을 살았는지가 그 아들이 훨씬 많이 배운다는 거죠. Поэтому сын больше учится не из слов отца, а из того, как жил его отец. 그리스도인들은 바로 그런 사람이 돼야 될 줄 믿습니다. Я верю, что такими должны быть христиане. 말로 가르치는 게 아니라 내 등으로 가르칠 수 있는 사람이 되시기 Будем 바랍니다. людьми, которые учат не словами, но как говорят своей жизнью. 네, 한번 다 옆 사람 등을 한번 보세요. Давайте на спину друг друга поэтому посмотрим, что там у вас. 자, 지금 우리가 몇 번째로 했죠? 5번째 했죠? 6번째 영지주의에 대해서 이야기하겠습니다. Шестой пункт называется 사과까지 했어요? 5가 하지 않았어요 방금? 네네네네. 네, 그러면은 5가 몬타누스, 제림의 지연과 몬타누스. Значит, пятый урок называется «Отстрочка второго пришествия. Движение Монтана». 조금 그 강의를 계속 하다가 제가 적당한 때가 되면은 그만하겠습니다. Я буду вести лекцию дальше. Когда пробьет час, я закончу, не переживайте. 여러분들의 피곤이 최고조에 이르렀을 때 그때 끝내겠습니다. Когда ваша усталость достигнет пика, вот тогда я закончу. 이제 초대교회의 어떤 그 흐름 가운데 초대교회가 정말 이렇게 성장하고 발전하면서 어떤 일이 일어나냐면
이단들이 등장하는 거예요. Церковь стала расти, первая церковь распространяться, увеличиваться, и стали появляться ереси. 지금 카자흐스탄은 뭐 그렇게 이단의 문제가 심각하지는 않다고 들었어요. Я так слышал, что в Казахстане такой проблемы большой с ересью не существует. 그래도 이단이 있다고, 이단을 안다고 제가 들었거든요. Но я слышала, что люди знают, что есть ересь, и тут есть определенно тоже ересь. 이것도 제가 예언할 수 있는데요. Могу вам пророчествовать, уважаемые. 카자흐스탄도 언젠가 이단의 문제가 가장 심각할 때가 생길 겁니다. Наступит день в Казахстане, когда для вас самая серьезная проблема будет называться проблема с ересью. 모든 기독교 역사를 통해서도 그렇고 지금 한국 교회도 아주 이단 문제 때문에 굉장히 심각합니다. Так говорит вся христианская история, и сейчас такая же сложная ситуация возникла у нас в Корее. 여러분들은 요 이단에 대해서 좀 이야기를 할 때 여러분들이 이제 앞으로의 여러분들 공동체를 지키려는 그런 어떤 그 힌트가 됐으면 좋겠어요. 어떻게 지킬 수 있는지 힌트가 됐으면 좋겠습니다. Я бы хотел говорить о ереси для того, чтобы вы для себя нашли подсказку. Если будет такой момент, проблемы с ересью, как вам нужно будет к этому подготовиться, как вообще себя вести? 예수님 당시에 많은 성도들은 예수님이 금방 다시 오실 줄 알았어요. Во времена Иисуса многие думали, что Иисус придет очень-очень быстро обратно. 예수님이 가시면서 뭐라고 말하셨나요? Когда Иисус уходил, что Он сказал? 뭐를 마련하러 가신다고요? Что? Для чего? Как? 네, 너희가 거할 거처를 마련하러 간다고 Он 그러셨어요. сказал, я иду приготовить вам обители. 그래서 거기 다 마련하면 내가 너희들에게 다시 와가지고 너희들을 데리고 가겠다고 말씀하셨죠. И вот когда приготовлю обители, я приду и возьму вас, чтобы вы были где я. Возьму вас к себе. 그리고 모든 사람들이 보는 그 눈앞에서 하늘로 들려 올라가셨다고 성경은 말합니다. И Библия говорит, что на глазах всех людей Иисус так вознесся на небо. 그들은 다 예수님이 금방 다시 오시리라는 생각에 의심이 없었어요. Естественно, все не сомневались, что Иисус очень-очень скоро придет обратно. 그런데 점점 시간이 지나가면서 예수님 다시 오시겠다고 하신 예수님이 오시지 않았어요. Время проходит, но Иисус, который обещал прийти якобы скоро, почему-то не пришел. 그러니까 다시 오신다고 하셨는데 왜 안 오실까라는 질문이 교회 안에서 일어났어요. Естественно, напрашивается вопрос внутри церкви. Он же сказал, скоро приду. Почему же он до сих пор не пришел? 그러면서 이제 대답하기 어려운 질문들이 이 초대교회 안에서 등장합니다. И внутри первой церкви появляются вопросы, на которые тяжело ответить. 예를 들어서 Например, 데살로니가 전서 4장 15절 이하에는 예수님께서 재림하기 전에 죽은 사람들은 어떻게 되는 것인가? 1 Фессалоникийцам 4 глава с 15 стиха. Например, сложный вопрос. Что будет с теми, которые умерли? 데살로니가 전서 5장 1절에 보면 재림은 언제 일어나는가? 1 Фессалоникийцам 5:1. Когда же будет происходить второе пришествие? 이런 질문들이 교회 안에서 이제 일어나기 시작하는 거죠. Эти церкви начинают появляться внутри, эти вопросы начинают появляться внутри церкви. 여러분 교회에서 성도들이 여러분들에게 막 물어보는 거예요. 예수님 언제 오세요? 예수님 왜 오신다 그러는데 왜 안 오세요? 목사님 대답해 주세요 라고 물어보는 거예요. Вот представьте, вас досаждают прихожане, говорят, Иисус же сказал, что придут во второй раз. Вот когда Он придет, скажите мне, дайте мне ответ. 솔직히 그런 질문에 나도 몰라요 라고 대답할 수 있는 목사님 별로 없어요. Нет пасторов, которые бы честно сказали, я не знаю. 왜? 그러면 이제 문제가 심각해지는 거죠. Потому что тогда возникает серьезная проблема. 그러니까 그 책임감 있는 사역자는 그 이런 질문들에 대해서 자기가 뭐라고 대답하려고 노력하게 돼요. И человек, который, служитель, который имеет чувство ответственности, он пытается как-то дать ответ на этот вопрос. 여러분 성경에는 모든 그 문제에 대한 해답이 있다고들 얘기를 합니다. 흔히. Мы всегда говорим, что в Библии есть ответы на все вопросы. 그 말이 뭐 틀리다는 말은 아니지만 그런데 성경에서 가르쳐주지 않는 것들이 너무 많아요. Но я не скажу, что это неправильно, но просто хочу сказать, что в Библии есть много того, что нам неизвестно. 그 어쩔 수 없이 이혼해야 되는 부부가 있는데 이혼을 해야 되는지 말아야 되는지 그 상담을 하는데 나에게는 답이 없어요. Если пришли супруги, которые вынуждены разводиться, что вы можете им сказать? Надо, не надо разводиться. 또 어떤 그 남편은 아내와 어린 딸을 버리고 도망을 간 거예요. 그런데 이 자매가
나는 언제까지 이 남편을 기다려야 되는지 정말 눈물로 물어보는데 난 뭐라고 대답을 해줄 수가 없었어요. Или такая ситуация, мужчина бросил свою жену и маленькую дочь и сбежал. И 여러분- вот эта сестра приходит со слезами к пастору и говорит, сколько мне еще ждать этого мужа, сколько мне вообще его ждать? 여러분들 사역에서는 성경에서 딱 속 시원하게 가르쳐주지 않는 문제들이 아주 너무 많을 거예요. То есть очень много вопросов Библии, на которые мы не имеем такого хорошего, удовлетворяющего ответа. 그런데 여러분 조심하셔야 됩니다. Но вам нужно быть осторожными, 여기에서 어떻게 얘기하느냐가 여러분을 이단인지 아닌지를 만들 수가 있는 거예요. потому что ответы на подобные вопросы могут вас выставить еретиком, либо нет. 너무 쉽게 대답할 수도 없고 Потому что нельзя дать сходу такой простой, легкий ответ. 그렇다고 난 모른다고 두 손 두 발 들 수도 없어요. Но при этом нельзя сдаться, подняв обе ручки и сказать, а я не знаю. 모든 그 사역자들이 갖는 딜레마가 이것이 아닌가 생각을 합니다. Я думаю, что это дилемма, которая касается всех служителей. 이제 초대교회는 언제 예수님이 오시는가라는 질문에 초대교회의 리더들은 대답을 하기 시작해요. Когда возникал вопрос первой церкви, когда придет Иисус, лидеры первой церкви стали отвечать. 그래서 뭐라고 얘기하냐면 도둑처럼 오신다 얘기합니다. Как говорят лидеры первой церкви, он придет как тать, ну, в Библии, то есть как вор ночью. 딱 언제 온다고 얘기하는 것이 아니라 도둑처럼 온다. Не говорят четко в такое-то время, такой-то час, говорят, он придет как вор ночью. 도둑은 언제 오나요? А когда вор приходит? 또 어떤 사람들은 머리가 똑똑하다고 하는 사람들은 이제 계산하려고 해요. А те, которые поумнее, так сказать, в кавычках, пытаются подсчитать эту дату. 그래서 요한계시록을 연구하고 또 요한계시록 내용을 근거로 해서 설명하려고 하는 거예요. Поэтому начинают исследовать Откровение Иоанна, пытаются пояснять потом на примере Откровения Иоанна Богослова. 그래서 창조된 이 세상의 역사가 6,000년이고 그러니까 그 6,000년 중에 지금은 어느 정도 됐으니까 얼마 정도 남은 후에 예수님이 오신다. Они говорят, вот если история творения всего 6000 лет, мы находимся в таком-то периоде или эпохе времени, значит, осталось столько-то времени до прихода Иисуса, вот такой-то день, он, значит, придет. 그래서 대부분 뭐라고 대답하냐면 예수님이 지금 오시는 게 늦어진 게 아니라 지각하고 계신 게 아니라 아직 시간이 남았다고 얘기합니다. Поэтому люди говорят, ну, отвечают, что Иисус не запаздывает, там, не задерживается, просто, говорят, еще не время. 그러니까 뭐 앞으로 500년 남았다 얘기하기도 하고 앞으로 뭐 1000년이 남았다 얘기도 하는 거죠. Поэтому говорят, ну, осталось там 500 лет, осталось 1000 лет до его прихода. 그것이 틀렸다고 이단은 아니에요. Из-за того, что вот это неправильный ответ, нельзя сказать, что это ересь. 왜냐하면 아주 위대한 기독교 인물들 중에 많은 사람들이 자신이 살아있을 때 예수님이 오신다고 예언했어요. Потому что многие великие христианские, ну, вот герои, так скажем, люди, они утверждали, что при их жизни придет Иисус во второй раз. 예수님은 오시지 않았죠. Но Иисус же не пришел. 그런다고 그 사람들 모두가 다 이단은 되는 건 아니죠. Но нельзя сказать тогда, что эти все люди еретики. 심지어 조용기 목사님도 당신 살아계실 때 예수님이 오실 거라는 그런 식의 이야기를 하신 적이 있어요. Даже было так, что пастор Чунги сказал как бы в том смысле, что при моей жизни придет Иисус. 그렇지만 누구도 조용기 목사님을 이단이라고 말하지는 않습니다. Но никто же не называет пастора Чу еретиком. 그러니까 계산하는 것은 오케이예요. 그런데 그 계산이 틀렸다고 무조건 이단은 아니라는 것이죠. Можно заниматься таким подсчетом, и если подсчет даже неправильно, нельзя сказать, что это прям ересь. 그런 사람들 중에 초대교회에 몬타누스라는 사람이 등장했어요. Из них появляется человек в ранней церкви, его звали Монтан. 몬타누스는 그 주후 156년경에 프리기아라는 지방에 살던 사람이에요. Человек, который жил в Малой Асии, и это был 156 год. 터키 지역의 튀르키예라고 하죠. 요즘은 튀르키예의 페푸자라는 곳에 예수님이 다시 오실 거라고 예언을 합니다. Он жил, это нынешняя Турция, и он пророчествовал о том, что будет второе пришествие Иисуса. 그러니까 이 사람은 예수님이 다시 올 것을 얘기한다고 해서 이단이라고 얘기하는 건 아니에요. То есть из-за того, что он сказал, будет второе пришествие Иисуса, его не за это назвали еретиком. 그런데 무엇이 이 사람을 이단이라고 많은 정통 교회들이 이 사람을 이단으로 얘기하는 이유가 무엇인가? Тогда почему или за что многие традиционные церкви его назвали еретиком? 이 사람은
자신이 마지막 예언자라고 얘기하면서 자신을 통해서 이제 마지막 예언이 성취될 것이라고 주장을 해요. Он утверждает, я последний пророк, мои слова это последние пророчества, и после них вот это начнет все исполняться. 그리고 많은 사람들에게 이제 그 자신의 그 예언을 따라 살 것을 강요합니다. И он теперь навязывает людям то, чтобы они жили, следуя вот именно в соответствии с его пророчествами. 결혼도 하지 말라고 그래요. Он говорит, не надо вступать в брак, 재혼도 금지합니다. и не надо 재혼, вступать 다시 во второй 결혼하는. брак. 그리고 단식을 금식할 것을 강조하고 Он подчеркивает пост, 또 웬만하면 순교하라고 강조합니다. и если возможно, говорит, чтобы мы стали мучениками. 그래서 황홀경을 또 강조해요. 기도할 때 막 그 황홀경에 빠지는 그런 기도를 할 것을 강조를 해요. И он также настаивает, чтобы молитва была, как мы говорим, в экстазе. 그리고 자신이 그 황홀경 중에 예언하는 것들을 사람들이 지킬 것을 강조하죠. И он требует, чтобы люди соблюдали вот те видения или пророчества, которые он получил во время такой молитвы в экстазе. 근데 놀라운 게 이 몬타누스가 강조하는 이런 그 예언 운동이 이 당시에 많은 아주 넓은 지역에 확산되기 시작했다는 거예요. Удивительно то, что вот это учение Монтана стало очень распространяться на большой территории того времени. 그런데 이제 이 몬타누스가 그 이단으로 정죄를 당하지만 이 몬타누스가 이단이 아니라고 주장하는 사람들이 있었어요. Хотя Монтана нарекли еретиком, но были те, которые не считали его еретиком. 그 중에 몬타누스가 이단이 아니라고 말하는 사람 중에 굉장히 유명한 교회의 아버지 주교가 있었어요. 그 사람이 터툴리아누스였어요. Среди них был очень известный отец ранней церкви Тертуллиан. 이 터툴리아누스는 왜 몬타누스가 이단이 아니라고 얘기했냐면 Почему Тертуллиан утверждал, что Монтан не является еретиком? 그 당시 모든 교회는 이제 제도화되기 시작했는데 Это был тот период, когда происходила систематизация всех церквей. 몬타누스는 그런 제도화, 조직화되는 교회가 아니라 정말 그 예언 그리고 하나님의 말씀을 강조하는 그런 운동이다라는 거예요. И он говорил, что у Монтана нет вот такой систематизации или организации, но он человек, который вот именно просто передает пророчество и Слово Божье. 그러니까 몬타누스가 갖는 그 몬타누스 운동이 갖는 특징 중에서 기도하고 무언가 예언을 받고 이런 것은 사실은 문제가 되는 게 아니에요. Если мы говорим о движении Монтана, то, что там они стремились к молитве, к пророчествам, это не было проблемой. 몬타누스가 강조하는 극단적인 윤리적인 삶 이런 것이 문제가 되는 거예요. Но проблема была то, вот те крайности в нравственной или моральной жизни, на которых настаивал Монтан. 결혼하면 안 되고 금식해야 되고 아주 극단적인 어떤 금욕하는 삶을 살아야 되는 것 이런 그 규칙들을 말하는 거예요. Такие вот были жесткие правила, что нужно воздерживаться, надо поститься, нельзя вступать в брак. 초대교회에서 몬타누스 이 운동이 굉장히 확산이 되기 시작했고 В ранней церкви вот это движение Монтана стало стремительно распространяться. 많은 주교들이 함께 모여서 이제 몬타누스를 어떻게 해야 될 것인가 의논하게 됐어요. Собрались епископы и стали решать вопрос, что делать с таким учением Монтана. 이게 이제 주후 160년경에 소집된 교회 회의였는데요. Это был церковный собор, который собрался в 160 году. 결론은 몬타누스를 이단으로 정죄해야 합니다. Вывод был такой, что Монтан это еретик. 그리고 몬타누스주의자들을 같이 다 파문하고요. И те, кто следовал за ним, отлучили от церкви. 그들이 이제 몬타누스에 관련된 책이라든지 글들을 다 금지하고 태워버리기 시작합니다. Все, что написал или там, вот все, что он выпустил, было сожжено или просто было предано изъятию. 그냥 막 그 일어난 예언 운동에 반대해서 이제 교회가 어떤 현상이 일어나냐면 조직을 더욱더 강하게 만들어요. И чтобы был вот как-то меры против такой ереси, стали более ужесточать систему внутри церкви. 교회를 운영하기 위한 그 위원들을 만들고
Был создан какой-то церковный комитет, который управлял или направлял деятельность церкви. 목사, 장로, 집사 이런 직제들을 만들기 시작하고 Появились эти звания, там пастор, пресвитер, там диакон. 이런 경우에는 이런 처벌에 받는다. 교회 법을 아주 세부적으로 만들기 시작하고 И был разработан такой тщательный церковный закон, что вот за нарушение такого-то правила ожидается вот такое наказание. 그러니까 교회 초대교회의 변화의 모습을 보면 처음에는 사실 그 어떤 신앙 믿음 중심의 공동체였는데 점점 가면 갈수록 조직이 되는 거예요. В самом начале центром первой церкви была вера, а чем дальше, тем больше центром становится уже не вера, а вот система или вот эта организация. 그러니까 물론 이단이 생기고 이단이 등장하면서 어쩔 수 없는 교회의 대응이지만 Это, конечно, меры, которые были необходимы, потому что появилась ересь, нужно было как-то и противостоять. 그런데 중요한 부분까지도 다 변질되기 시작하는 것 같아요. Но уже была крайность, потому что даже важные вещи или сущность самой церкви стали затрагиваться, они тоже стали меняться. 그러니까 이게 교회를 여러분들이 이제 교회의 중요한 책임자고 리더자들인데 여기에 여러분들이 좀 생각해야 될 부분이 여기 있다고 저는 생각을 합니다. Поскольку вы являетесь важными лицами церкви, лидерами, служителями, я думаю, что этот вопрос именно для вас. Вам нужно об этом очень серьезно размышлять. 교회를 잘 안정시키기 위해서 막 사람들을 직책을 맡기기 시작해요. Когда начинают людей, чтобы была стабильность, их начинают как-то так выстраивать. 어떤 조직을 만드는 시스템을 만드는 거예요. Создается система или какая-то организация. 그래서 거기가 잘 작동이 되게 만드는 거예요. И чтобы эта система, причем, могла хорошо работать. 어떻게 보면은 필요한 부분이라고 생각할 수 있지만 어떤 부분에서 보면 굉장히 중요한 부분을 잃어버리고 있다는 생각이 듭니다. Я думаю, что это, конечно, важно и это нужно, но с другой стороны, это затрагивает крайне такие жизненно важные моменты церкви тоже. 몬타누스 운동 중에 분명히 성령이 역사한 부분이 있을 거예요. Я думаю, что в движении Монтана было определено действие Святого Духа. 정말로 성령의 은혜를 받고 성령이 하시는 말씀을 따라 예언하는 부분도 있었을 거예요. Они пророчествовали, то есть он пророчествовал, был вдохновлен Святым Духом. Я думаю, что это было определенно. 물론 그런 몬타누스가 엄격한 너무 심한 금욕적인 삶을 강조한 부분은 좀 잘못이지만 Ну, конечно, было неправильно то, что был слишком такой, у него слишком сильный аскет. 어떤 성령의 감동 또 어떤 기적 어떤 예언 이런 뭔가 사람의 생각으로 이렇게 판단할 수 없는 그런 부분이 있었을 거예요. Но определенно были чудеса, были пророчества, то есть какое-то сверхъестественное действие Святого Духа все равно тоже было. 그런데 그것이 교회에 위험하다고 생각하면 이런 조직을 만들어 가지고 그런 것들을 다 차단하기 시작한다는 거죠. Но если мы считаем, что вот это все угрожает церкви, тогда мы создаем такую сложную, строгую систему, и причем вот эти все чудеса пророчества просто отсекаются, оказываются за бортом церкви. 물론 그것 때문에 교회가 조직적으로 아주 넓어질 수는 있어요. Но, возможно, из-за этого так структурно церковь может стать более такая обширная. 그런데 마치 그 아주 핵심적인 거를 빼먹은 것처럼 뭐라고 비교하면 될까요? 설탕 넣지 않은 여기 차? Но это вот 아주 중요한 것을 잃어버리는 것일 수 있다는 거예요. вот самое важное, видите? 교회를 잘 조직화하는 것 나쁘다는 건 말하는 게 아니라 여러분들이 정말 거기에서 잊어버리는 것이 없는지 되돌아보시라는 거예요. Я думаю, что важно создавать такую хорошую систему в церкви, но гораздо важнее надо подумать о том, когда мы создаем систему церкви, может, мы теряем что-то важное при этом еще. 교회를 조직으로 만드는 게 중요한 것이 아니라 Поэтому не важно церковь систематизировать. 성령이 역사하시게 그렇게 성령께 자리를 드리고 그런 시간을 드리는 그런 교회가 돼야 된다고 생각합니다. Я думаю, что церковь должна быть таковой, где всегда есть место и время для действия Святого Духа. 네. 하나만 더 보고 끝내면 되겠습니다. Еще одну тему, наверное, и мы закончим. 또 다른 이단이 등장하기 시작하는데 Еще одна ересь, которая стала появляться. 영지주의라는 거예요. Гностицизм.
아까 전에 몬타누스 같은 이제 이단은 교회 내부에서 등장하는 이단이었어요. До этого мы сказали Монтан, ересь, которая появилась внутри церкви. 그런데 이제 영지주의 같은 것은 교회 외부로부터 등장하는 이단이에요. Гностицизм, ересь, которая появилась вне церкви. 영지라는 걸 이제 그노시스라고 하는데요. Слово гнозис. 어떤 그 깨달음을 말하는 깨달음. Само слово означает понимать. 그래서 이 깨닫는 게 사람을 구원한다고 가르치는 거예요. И вот гностицизм учил тому, что когда мы понимаем, вот это понимание дает людям спасение. 깨닫지 못하면 구원을 얻지 못한다는 거예요. Проще говоря, когда ты не понимаешь, ты не можешь получить спасение. 이 영지주의적인 세계관은 어떤 세계관이냐면 사람이 타락해서 추락해서 이 세계에 갇혔다는 거예요. Чему учило гностическое мировоззрение? Что человек деградировал, пал, и он оказался пленником этого мира. 그래서 우리가 어디에서 왔는지 잊어버리고 살아가고 있다는 거예요. И поэтому мы с вами живем, забыв, откуда мы вообще пришли. 우리가 그 떨어진 곳, 다시 돌아가야 될 그곳은 정말 빛으로 가득한 세계라는 거예요. Тот мир, в который мы должны вернуться, из которого мы упали, это мир света, и мы должны в этот мир вернуться. 근데 다시 그곳으로 돌아가려면 어떻게 하는가? 깨달아야 된다는 거예요. Чтобы понять, чтобы туда вернуться, нужно понять. Вот тогда мы сможем туда вернуться. 그 깨달음, 그것이 바로 영지라는 거예요. И вот то, что мы понимаем, это называется знанием, гнозис. 이런 그 영지주의적인 세계관을 잘 알려주는 그 진주가라는 그런 그 짧은 이야기가 있어요. Есть такая, известная такая история, называется «Жемчуг». 네, 진주 노래라는 뜻이죠. 진주가. Или песня «Жемчуга». 줄거리를 대충 말씀드리면 Скажу коротко. 어느 날 파르티아 제국의 왕자가 부모의 명령으로 심부름을 갔어요. Однажды сына... Ой, я забыла, где это находится. 파르티아 제국의 принца страны, которая называется Партия, родители отправились с заданием. 예, 부모 심부름을 간 거예요. Отправились с заданием. 그 어떤 심부름이냐면 진주를 가져오라고 하는 거예요. И приказание было такое: ты должен нам принести оттуда жемчуг. 근데 그 진주를 용이 지키고 있었던 거예요. А вот 드래곤이. этот жемчуг вообще охранял дракон. 그런데 이 진주를 가지러 온 왕자를 이집트 사람들이 보고 Он направляется в Египет за этим жемчугом. Египтяне видят этого принца. 그에게 모든 것을 잃어버리게 하는 음료를 마시게 한 거예요. И они его спаивают зельем, которое просто, лишает памяти человека. 그래서 그는 이집트의 왕이었던 파라오의 노예가 됩니다. Он теряет свою память и становится рабом египетского фараона. 자기가 지금 여기 왜 왔는지를 다 잊어버리고 그 왕의 노예로 살아가게 된 거예요. Он живет в Египте рабом, он даже не знает откуда, то есть у него полная такая амнезия. 이 소식을 듣게 된 부모는 큰 슬픔에 잠겼어요. Родители услышали об этом, и они находятся в глубокой печали. 그래서 그 부모는 이 왕자에게, 그러니까 노예로 살아가고 있는 모든 것을 잃어버리고 노예로 살아가고 있는 왕자에게 편지를 씁니다. Они пишут письмо своему сыну, принцу, который находится в рабстве, который полностью потерял память. 네가 왕자라는 사실을 기억해라. Помни, что ты принц. 네가 지금 노예가 되어서 누구를 섬기고 있는지 깨달아라. Пойми, кем ты сейчас стал, то есть ты стал рабом, и кому ты сейчас служишь. 너 지금 진주 가지러 간 것 잊지 마라. Не забудь о том, что ты сейчас поехал за жемчужиной. 그래서 그 편지를 읽은 왕자는 자기가 누구인지 알게 된 거예요. Принц прочитал письмо родителей, он понял, кто он. 그래서 무엇을 해야 되는지 다 기억해냈어요. И он вспомнил, что ему нужно было делать. 그래서 그 무서운 용과 싸워서 이기고 진주를 가지고 다시 아버지의 집으로 돌아갑니다. Он сражается с драконом, побеждает его, берет драгоценную жемчужину, возвращается к себе домой. 이게 지금 영지주의라는 이단, 그 초대교회 가장 큰 문제였던 이단에 대해 잘 설명해 주는 이야기예요. Вот эта история хорошо поясняет гностицизм, который был в ранней церкви. 이 영지주의라는 것은 교회 바깥에서 있던 사상이었어요. Гностицизм — это вот то учение, которое было вообще вне церкви. 그 교회 바깥에 있던 그 당시 사상이 교회 안으로 들어오는 거예요. Идея, которая была за дверями церкви, теперь начинает заползать постепенно внутрь церкви. 왜냐하면 교회에서 가르치는 것과
아주 절묘하게 맞아 떨어지거든요. Почему? Потому что то, чему учат церкви, вот это учение гностицизма, прям совпадает один к одному. 뭐라고 하냐면 이제 그리스도인들에게 너희들이 다시 돌아가야 될 곳 천국을 말하죠. Чему учат церкви? Христиане – это люди, которые должны вернуться куда? На свою родину, на небеса. 너희들은 지금 이 세상에 살고 있지만 너희들은 천국으로 돌아가야 된다는 거예요. Хотя вы сейчас живете в этом мире, на этой земле, но вам нужно вернуться на свою родину, то есть на небеса. 그런데 천국으로 돌아가려면 너희들이 이 신비한 깨달음, 알을 너희들이 받아야 된다는 거예요. А чтобы вам вернуться на родину, на небеса, вам нужно понять, иметь такое вот это таинственное понимание. 너희들은 다 잊어버리고 살고 있다는 거예요. Потому что вы сейчас живете, забыв обо 모르고 있다는 всем. 거예요. Вы все забыли. 그러니까 우리가 가르쳐주는 이 놀라운 그 지식을 듣고 깨닫고 천국에 다시 돌아갈 수 있다는 거예요. И только услышав удивительные знания, которые мы передаем, поняв их, вы можете вернуться на небеса. 신천지라는 아주 지금 한국 사회에서 큰 문제가 되는 이단이 있어요. Сейчас большая проблема, ересь, которая скорее это Синчанди или новое небо, новая земля. 많은 카자흐스탄 사람들이 한국으로 가죠. Многие, я знаю, из Казахстана едут в Корею, да? 낯설고 아주 굉장히 친숙하지 않은 사회에서 살다 보니까 외롭겠죠. Они живут в чужой стране, среди чужих людей, естественно, у них одиночество там. 일하는 곳이나 여러 그 한국 사람들 알게 된 사람들이 이 사람을 데리고 어디를 데리고 가요. И вот знакомые южнокорейцы берут этих людей, которые приехали туда, куда-то их ведут. 좋은 교회로 가면은 다행인데. Если они пойдут в хорошую церковь в Корее, ну вообще хорошо. 이 신천지 교회로 데려가요. Но их ведут вот эту ересь, новое небо, новая земля. 그래서 가르쳐 주는 거예요. 아주 지극히 잘 해주면서. При этом они очень хорошо относятся к этим людям, и они их учат постоянно. 우리가 알려주는 이것을 깨달으면 너가 천국에 갈 수 있고 너희 가족들도 다 구원받게 된다고 가르쳐요. Чему они учат? Если ты примешь то хорошее учение, которое мы тебе передаем, тогда ты сам спасешься, и ты сам, и твоя семья будете на небесах, в раю. 그래서 거기에서 사람의 그 생각을 세뇌를 시켜요. 완전히 바꿔버리는 Ну, 거예요. проще говоря, занимаются промыванием мозгов человека. 그리고 그 카자흐스탄 사람이 다시 집으로 다시 돌아옵니다. 고향으로. Казахстанцы, которые ездили вот в Корею на заработках, теперь они возвращаются домой сюда, в Казахстан. 다시 연락해가지고 오히려 더 다른 많은 사람들을 한국으로 올 수 있도록 해줘요. Созваниваются, навещают там знакомых, близких, родных, чтобы они могли тоже в Корею поехать. 다시 똑같이 세뇌를 시킵니다. И тоже начинается такое же промывание мозгов, вот в том же духе, что было с ними. 이런 패턴이 반복되는데 카자흐스탄 일만이 아니라 많은 한국 사람들이 지금 그런 신천지의 횡포에 당하고 있어요. Это все движется по накатанной. Вот то, что касается нового неба, новой земли. Это происходит не только в Казахстане, но, поверьте, по всему миру. 그들의 주장의 핵심은 딱 하나예요. И вот у них центральный пункт, на который они вообще ставят акцент. 너희들은 지금 모르는 것을 우리가 가르쳐 주겠다는 거예요. Мы сейчас вас научим тому, чего вы не знаете. 특별히 요한계시록을 가르쳐 줍니다. Особенно это касается откровения Иоанна Богослова. Мы научим вас. 요한계시록의 그 너무도 이해하기 어려운 이야기들을 그 사람들은 아주 사람이 넘어갈 만큼 아주 자기네들이 만든 그 이야기로 잘 설명을 해줘요. Откровение Иоанна Богослова, говорят, они так сложно, запутанно, непонятно. Мы тебе скажем все просто, тебе будет интересно, тебе будет все очень понятно. 다 거짓말이죠. Ложь. 사람이 그런 것들에 세뇌되기 시작하면 완전히 거기에 빠져 넘어가서 다시 나오는 것이 굉장히 어려워져요. Если человек на это попадается, начинает в это погружаться, ему очень тяжело потом оттуда выбраться. 제가 아는 그 제자 학생 한 명이 있는데요. Один студент, ученик мой, 그 제자의 그 작은 어머니가 있어요. у него есть тетя. 아주 평범한 삶을 살던 분인데 교회의 집사님이셨어요. Диакониса, которая жила простой, обычной жизнью. 근데 이 신천지에 빠지게 됐어요. И вот она попалась вот на удочку «Новое небо, новая земля» 결국 그 신천지의 전도사가 돼서 и стала проповедником даже Синчанди. 남편과도 이혼하고 Развелась с мужем. 주변의 모든 사람들을 다 신천지로
끌어들이는 그런 일들을 하고 있다고 합니다. И занимаются тем, что сейчас всех окружающих людей вовлекают вот именно эту ересь. 얼마 전에 신천지 사람들이 큰 스테디움에서 운동장에서 모였는데 Недавно было такое у них обширное собрание на каком-то большом стадионе. 10만 명이 모였다고 해요. 한 번에. 100 тысяч человек собралось за раз там. 그러니까 이 신천지가 이번에 코로나 때도 한국에 큰 사회적인 무리를 일으켰어요. И во время коронавируса вот именно это направление ереси стало вот таким, горячим предметом обсуждения. 여러분들 이단들의 가장 그 여러 가지 문제점들이 있지만 여러분들이 꼭 조심해야 될 것은 한 가지입니다. 그것만 기억하면 돼요. Есть много, конечно, проблем у этого еретического направления, но важный вопрос, на который вам нужно всегда обратить внимание. 다른 사람들이 모르는, 다른 사람들이 가르쳐주지 않는 새로운 지식을 우리가 가르쳐준다는 거예요. Они говорят, мы тебя научим новым знаниям, о которых никто из людей не знает. 진리라는 것은 무엇을 새로 깨닫는 게 진리가 아니라 Истина — это не то, что мы поняли что-то новое. 그 어떤 새로운 것을 가르쳐주는 것이 아니라 Это не то, что новое, что я могу узнать, 중요한 например. 것은 머리로 이해하는 것이 아니라 Потому что эти важные вещи головой 그것을 не понимаются. 믿는 거라고 저는 생각을 Я 하거든요. думаю, что это то, во что мы верим. 아는 게 중요한 것이 아니라 믿는 게 중요하다는 То есть 거예요. не важно знать, важно верить. 근데 사람들의 특성은 다 알고 싶어해요. Но особенность людей такова, что все хотят 근데 знать. 특별히 남자들 조심하셔야 돼요. Особенно мужчинам нужно быть осторожными. 남성들은 이해가 되는 것을 굉장히 좋아해요. Мужчинам очень нравится то, что они понимают. 논리적이어야 되고 설득이 되는 것을 굉장히 남성들은 좋아합니다. Это должно быть понятно, это должно быть убедительно. Вот это мужчинам нравится. 이해되지 않으면 믿지 않고 또 Если непонятно, мужчины в это не верят. 따르지 않아요. И за этим не последуют. 그런데 어쩔 때는 이해되지 않아도 믿어야 될 때가 있다는 거죠. Но бывает момент, когда непонятно, но все-таки нужно верить. 그러니까 진리라는 것, 또 복음이라는 것은 여러분들이 머리로 이해되는 것이 중요한 것이 아니라 그것을 Поэтому истина Евангелия — это не то, что я понимаю головой, это даже не столь важно, что это мне понятно головой. 믿어야 한다는 것 다시 한번 기억하셨으면 좋겠어요. Помните, что нужно просто в истину Евангелия верить. 지금은 비록 카자흐스탄에 이단이 많이 없지만 Сейчас, конечно, в Казахстане не так распространена ересь, 이 나라가 발전하기 시작하고 또 아주 발전한 나라가 되었을 때 но когда ваша страна начнет развиваться, будет такой по-настоящему развитой страной, 그때를 대비해서 지금부터 알미 중요한 것이 아니라 믿음이 중요한 것 이것들을 가르치는 우리 사역자들이 되시기를 주님의 이름으로 축복합니다. тогда бы я желал во имя Господа, чтобы вы были служителями, которые учат тому, что нужно не знать, а нужно верить. 네, 여기까지 오늘 강의 마치겠습니다. Сегодня на этом занятии закончим.